Оглашу порядок темный на сьогоднішнє обсуждение, ну и он будет по ходу поправляться, да, то есть вопроси разные. Ситуація в країні, пропозиції юристів по громадській раді, если что-то выпадает из этого то випадає. Короткое інформування ситуації кинематографістів, бухгалтерія. Сайт та його проблеми, пропозиції робочої групи з координації та комунікації. А ще я предлагаю заслухати Іру Ступку, от вона прийде. Вона просто провела 4 дня и это так, було так і с этим попытком. Ну, вона уже человек як тот, как готовал раньше, с такими глазами. Так що ми можемо починати з чого? По порядку. Ну, тогда, есть что сказать, ну, следует информация. Кто может, рассказать, чем закончилось написание вчерашнего обращения. А у ну, нас сайт, ну, со ну и, да, и международная тоже, да? Да, да, все да все на странице а, все. И просьба тогда... Я тогда... Да, да, Уже Да, да, да. Да, да, да. Да, Потому что я вчера этот вопрос поднимал, поэтому да. Нет, я только да. -то -то... модерировать. Смотрите, по ситуации в стране, первое, отчитываемся, есть оба обращения, они у нас лежат на страничке. У -у -у. Если пан министр захочет, можно доеднаться, скачать, свою шапку заработать по шерсти, но это мы не будем делать. А Мы там, ему предложили. прошу прощения. Да. А? а там они ну, там, на русском, на украинском или английском? Есть на английском тоже. Да, а да, само да само уже для того, если нужно вы готовы? Нет, да, да, Надо вот я вас будет взять, взять еще на заметочку. Да, вы можете, если нужны какие-либо переводы, нам А вы тогда вам хорошо, Светлана, как ты уже после? Да, того, да. Спасибо, как вы? Знаете? Ирина. Ирина, все слышали? Если нужен перевод, хороший, а на английский, не вот не не Ирина, не готова да, Ирина готова это делать. Да, Ирина готова это делать. А, вот поэтому все эти обозначения у нас на страничке. И большая просьба, вот как обычно, ко всем, всем своим друзьям пошире вот, и медиа вот, чтобы нас услышали. После на сегодня, тут, слава Богу, войны нет, как таковой, да, танки на Киеве не идут. Есть такая информация у меня, пока неофициальная, что, а, скорее всего, Обама дожмет Путина, и он выведет войска в обмен на проведение референдума. Если так будет, наверное, это будет очень хорошо. И, возможно, есть смысл нам думать о том, что мы как-то будем в этом участвовать, мы будем работать и поддерживать наших коллег в Крыму, помогать им распространять, во-первых, правдивую информацию, а во-вторых, ну, адекватную. Да? Давайте про, про, про начнем думать. У меня как будет -бы... Вот такое просто предложение начать об этом думать, потому что если такая ситуация... А она уже критически, мы проиграли информационную войну по факту. Я считаю, что мы, ну как это бы, большая часть из нас, да, люди, ну мы там не только информационные, и, да, чуть шире. Поэтому может быть каждый подумает, что на языку. Вот э, как мы можем помочь там, нормальным людям в Крыму, во-первых, узнать правдивую информацию, во-вторых, ну, нормально начать мыслить, не бояться, да, не стоять там за Советский Союз и Россию, как они... Там, многие, не все, естественно. Вот такое у меня предложение, каждый с ним все подумать. И сейчас я еще по... Э, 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 ну, вроде бы, да, я, я потом вспомню, хотя вот что еще сказать, но не помню. Вот я считаю, что больше нечего, если есть какие-то реплики, пожалуйста, про ситуацию в стране. Ну, это можно... я мы вчера подумали это в нашем цеху, и вчера начали активно распространять через Facebook, поднимать все контакты культуры, то есть это музыкальные школы, консерватории, школы искусств и так далее. Просто вчера запустили информацию, к нам вчера подсоединился Жалудск, Хмельницкий, Полтава, Одесса, и сейчас просто обновим Крым, потому что не могли только дозвониться туда не можем связаться с людьми. То есть, каким образом мы все приглашаем в группу Facebook, там опубликовали основные наши документы и и просто сейчас пустили вот эту информацию, что организовалась ассамблея, и на базе нее мы сейчас хотим сделать изменения в культуре. То есть, я предлагаю вам наш опыт, мы за сутки мы брали 150 человек в группу, и мы предлагаем просто этот опыт внутри своих цифров, ну, мы пока И мы публикуем а, еще 10 секунд. Мы публикуем видеоматериалы в нашей группе отдельно, то есть копируем со страницы общей ассамблеи в нашу группу. И мы встречались с человеком, который по, по музыке здесь был, по нашему соглашению, которое мы проработали на 16 пунктов, которые нужно изменения в культуре Украины, там, авторские права. То есть, Снести. Мы ему задали вопросы, сделали с ним интервью, как он это видит. И сегодня мы это тоже повесили уже на нашей страничке. мы пошли, просмотрим. Просто принимать опыт, это работа, чтобы не заплетать в его mm -hmm. себе. Я, я, я только, ну, это реплика, я предлагаю действительно сформировать сообщение сообщения для каждой комьюнити, что э, такого очень емкой формы, ну, это предложение, что вот мы собрались и, и, и мы пока что говорим от лица всех, кто хочет, и поучаствовать в этом на месте можно просто распространить вот эту важную информацию. И все. Если вы не хотите к нам присоединяться или ко мне времени, или еще что, но достаточно достаточно распространите, вы уже участвуете в общих делах, и ну, как мотив для Также мы сейчас прописали сценарий обращения вообще вот, музыкального общества сейчас к э, музыкантам Украины. Тоже это видеоролик у нас уже сценарий прописан. И просто мы хотим его снять на фоне министерства. Вот молодежь, музыканты, обращение пишем по, по модели ТСНовского ролика. Вот, если вы видели, как журналисты обратились. То есть один месседж, который говорят разные люди. И мы все из разных регионов. Разных регионов. У, у, нас, у нас 8 регионов на сегодняшний день уже в группе. то есть Здесь были люди из 8 регионов уже на собраниях. И то есть вот такой вот месседж, я думаю, что это тоже нужно скопировать по цехам, и каждый может, потому что вы все знаете в своей сфере компетентных людей, сейчас нужно их просто поднять по ребенку. Ну, как на камеры и мотировать все уже получение. Вот, а, касательно этой темы, вот, что я уже говорила, там, по практической деятельности, вот. И насколько я знаю, вчера была изъявлена, что Ассамблея не профицирует а, творческий продукт, да? Поэтому а, сейчас вот, мы из дома, в ближайшие дни приезжаем в вот, зону места платформы, вот, которую мы сейчас там, отремонтируем, почистим. Вот. И на базе этого помещения можно будет ä, заниматься ну, как каково предложение, да, потому что оформить это все красиво, да, вот здесь, а сейчас просто мы будем слабо сказать, что идея в том числе, что, что вот в цехах, в ну, рабочая группах, которые сформировались, сейчас людей а, а, готовы, компетентны а, заниматься, именно ну, вот готовить реформы, какие-то государственные изменения. А часть людей, у кого есть там, творческие идеи или вообще ну, там, планы по а, созданию со, со, акций, перформансов, проектов, то просто чтобы здесь это все в одну кучу не свалилось.